Что самое важное в любом жилище? Думаю, что многие согласятся со мной, что это атмосфера, в которой человек чувствует себя комфортно, спокойно и умиротворенно. Здравствуйте, я Ангелина, менеджер студии Круто Дизайн. Сегодня я расскажу вам все о каминах в квартире. Биокамины можно сравнить с классической дровяной печью, в которой были задействованы технологии 21 века. Эти устройства горят по-настоящему, с реальным, слегка обжигающим огнем. Внутри конструкции находится специальная горелка, которая заправляется специальным биотопливом, чаще всего это биоэтанол. Он способен поддерживать очаг, при этом не выделяя никаких вредных соединений, грязи или копоти. Они стационарны и не требуют никакого монтажа, а значит, их можно разжигать в квартире любой площади. Температура горения спирта гораздо ниже, чем температура любого другого топлива, а значит, обжечься с таким пламенем практически невозможно. Но и не забывайте об элементарной безопасности, играться с огнем все же не стоит. Биокамины бывают как большими, так и маленькими, напольными, встраиваемыми, подвесными, в общем, вариантов для выбора масса, а значит, вы сможете вписать его в любой стилистический интерьер. Самым популярным вариантом размещения биокамина является его расположение под телевизором, однако в этом случае вам стоит учесть, что телевизор необходимо сдвинуть в сторону, либо интегрировать его в нишу, чтобы не навредить электронике. Плюсы. Нет необходимости подключения к дымоходу, не выделяет вредных газов, копоти, сажи, не загрязняет воздух, легко разжечь и погасить. Данный вид камина можно также использовать и в качестве аромалампы. Можно найти топливо с ароматом хвои, ванили, цитруса, розы и многих других. Минусы. Дороговизна топлива. 3-4 часа горения будут стоить как пара бутылок хорошего вина. Не используются для обогрева помещения. Открытое пламя и горючая жидкость – потенциальные источники пожара, поэтому нужно соблюдать осторожность при эксплуатации и хранении биотоплива. Если установка биокамина все же выходит за рамки вашего бюджета, то рекомендуем вам рассмотреть электрокамин. Виды отделки таких каминов зависят от стилистического решения вашей квартиры. В классическом стиле используется отделка под чугун, а в современном – стекло и металл. Принцип работы электрокамина вложен в самом его названии. Устройство питается от сети 220 вольт и воспроизводит на экране эффект пламени. У большинства каминов есть независимый режим обогрева, регулировка громкости потрескивания дров, а также регулировка яркости пламени. Плюсы. Простота монтажа. Для установки не требуется никаких вытяжек и уж тем более дымоходов. Легкость транспортировки. В среднем устройство весит 10-12 кг и по габаритам свободно помещается в багажник автомобиля. Безопасность, связанная с отсутствием настоящего огня, в отличие от биокаминов. Минусы. Функция нагревания приводит к понижению влажности в квартире. Нельзя забывать об увлажнителях и регулярном проветривании. Высокое энергопотребление. Нужно быть готовым к тому, что показатели счетчика станут несколько выше. Ну и шум от вентилятора. Газовый камин – это вариант, который можно назвать золотой серединой между настоящим дровяным камином и декоративным решением. Однако газовый камин используется довольно редко, поскольку его установка требует наличия специальных систем вентиляции, которые, в свою очередь, требуют согласования в соответствующих инстанциях. Если к вашей квартире не подведен магистральный газ, вы можете использовать газовые баллоны. Однако мы, в Круто Дизайн, считаем данный вариант не самым безопасным. Конечно же, нужно знать о существовании газовых каминов, однако мы рекомендуем вам остановить свой выбор на альтернативных вариантах, о которых рассказывали раньше. Плюсы. В процессе работы не образуются продукты горения, дым, искры и сажа. Такое топливо, как газ, имеет низкую стоимость, при этом оно расходуется очень экономно. Он имеет удобное управление, широкий набор настроек, может работать автоматически, можно регулировать мощность камина с помощью дистанционного пульта, а можно указать требуемую температуру воздуха, и она будет поддерживаться автоматически. Минусы. Достаточно высокая стоимость. Оформление требует специального разрешения. Выдается сотрудниками газовых служб при обеспечении всех требований по эксплуатации газового оборудования. Обустройство дымохода и его перенос. Ведь в большинстве домов подключение к газовой сети допускается лишь на территории кухни. Но если у вас все же нет возможности установить те камины, о которых мы вам рассказывали ранее, не стоит отчаиваться. На помощь к вам придет фальш-камин.
он не требует никаких технических ухищрений, и сделать его своими руками вполне выполнимая задача. Конечно, такой камин не имеет настоящего очага, однако при его правильном оформлении он все же сможет стать центром притяжения в вашем помещении, а также создать атмосферу уюта загородного дома. Вы можете украсить такой камин деревянными брусками и привнести нотки рустикальности, можете оформить его разными свечками или же использовать в качестве книжного стеллажа. Здесь все будет зависеть от вашей фантазии. Плюсы. Простота в исполнении, множество вариаций в оформлении. Минусы. Единственным и очевидным минусом является отсутствие очага и настоящего огня. А какой камин выбрали бы вы? Напишите в комментариях ваши варианты. Если информация была для вас полезной, с вас лайк, подписка и колокольчик. Всем крутой дизайн!